Ну вот состоялась долгожданная премьера «Темной башни». Как раз в этот уикенд прошла премьера фильма, и уже за первый уикенд фильм собрал уже практически 20 миллионов долларов. Вот. Но также, несмотря на все сборы и на премьеру, уже также появились первые рецензии на фильм от людей, которые уже, как говорится, пошли в кинотеатр и посмотрели этот фильм. Вот. Бюджет фильма составил 60 миллионов долларов. За первый уикенд уже собрали практически 20 миллионов долларов, и, соответственно, создатель планирует собрать, как говорится, еще больше. Вот. И я напомню, что «Темная башня» – фильм режиссера Николая Арселя. В течение долгого времени различные кинокомпании брались снимать этот фильм, режиссеры подключались и так далее, но никто так и не снял этот фильм. Только компания Sony все-таки реализовала этот проект «Темная башня» по циклу книг писателя Стивена Кинга. И в главных ролях снялись Идрис Эльба и Мэтью МакКонахи. И уже в первых рецензиях мы можем посмотреть на реакцию зрителей. Вот я нашла только две рецензии, и сейчас мы их можем посмотреть. Фильм и книга, они совершенно разные. То есть я не знаю, как это он одобрил, но, к сожалению, мы получили то, что получили. Я немножко разочарован, если честно. Но актерская игра, да, это классно. Это Мэтью МакКонахи и Идрис Эльба. Они хорошие, они отыграли на все 100, но сам сюжет и развязка я ожидал другого. Потому что я знаю, чем она закончилась. Мне хотелось посмотреть, как они это обыграли, но оказалось совсем по-другому. Вот, ну, первая рецензия, конечно, человек предстал перед нами, который читал книгу, читал серию книг Стивена Кинга «Темная башня». Ему было интересно, насколько проект был реализован и насколько действительно соответствует книге. И остался недоволен концом книги и также сюжетом. Ну вот вторая рецензия. Мне нравится, как играет МакКонахи. Я, может быть, почти все фильмы смотрел с его участием, но посмотреть, как он играет злодея, это вдвойне удовольствие. Вот, ну, кто-то пришел посмотреть на МакКонахи и не заморачивается на сюжете. Я думаю, что таких будет большинство, которые не читали Стивена Кинга, именно «Темную башню». Вот. Но что можно сказать? Ну, насколько мы знаем, даже по первому, по первой информации, которую мы получили по «Темной башне», что главную роль сыграл Идрис Эльба. Вот, я в предыдущих видео рассказывала, что Идрис Эльба, он не соответствует персонажу Роланда Дискейна из «Темной башни» именно по своим внешним признакам. Вот, так как прототипом Роланда Дискейна послужил непосредственно сам Клинт Иствуд в роли блондина из фильма «Хороший, плохой, злой». Это было первое. Ну вот и по рецензиям, которые вот доступны стали сейчас, значит, понятно, что и конец фильма будет не такой, как в книге, и также что-то там не так с сюжетом. Вот. Но, как говорится, у вас еще есть возможность сходить посмотреть этот фильм в кинотеатре. И, как говорится, потом напишите обязательно свое мнение, сообщите, какая у вас реакция на этот фильм и какие эмоции вызвал у вас этот фильм. Я этот фильм смотреть не пойду, вот, но если когда фильм будет доступен в онлайне, я его обязательно посмотрю, так как говорится, для общего развития. На сегодня все. Вот, на сегодня все. Всем, как говорится, завтра начало недели. Всем удачного понедельника. На сегодня все. Пока-пока.